Волна, которая поднялась на ровном месте, я не и так и не, не, не понял, почему. Это потому что э, здание аварийное находится уже лет 30. И сегодня, то есть когда э, наши специалисты делали чертежи, э, усиление, конструкция, э, что там будет, то есть они э, выявили, что здание еще год и она может э, рушиться. То есть поэтому принято было решение, то есть э, обратиться местные органы получили разрешение документы на реконструкцию этого здания сделать реконструкцию это здание спасать сегодня потому что там если зиму, то сегодня мы не закроем крышу дах не закроем дах не закроем окна и зимой можем просто не застать или весной уже это здание можем не увидеть оно упадет нет, когда э, приехала полиция, естественно, наши э, специалисты, э, работники наши предоставили все документы, которые они им э, заинтересовали. В этот момент, когда работала полиция, естественно, что шум и все остальное остановились, работники остановились, пока полиция находилась там, когда то есть они зафиксировали, что мы делаем, зафиксировали документы и все, дали, дальше мы работаем. Да, конечно, продолжится работа. Чертежи есть, которые уже есть на восстановление, на усиление этого здания. Мы э, также как хотим делать освещение наружное, восстанавливать вот эти э, разрушенные э, там фрагменты, которые э, там было, которые исчезли. Восстановить эти подоконники, э, в кирпичи, которые уже упали. Стянуть это здание металловое надо его стянуть с четырех сторон, потому что на все стены разошлись от друг друга, разошлись. Сделать усиление фундаментов, фундаментов даже ä, правильно сказать, сделать фундамент, потому что там фундаментов вообще не существует. Фундаментов там вообще не существует, потому что раньше строилось без фундамента, они строили, строили. Сделать усиление, шурфование это, это, этих фундаментов надо сделать. То есть ну, это технический вопрос, который могу, могу перечислять и перечислять, что мы будем делать. А, активисты, которые выходят э, там... Естественно, они нам не мешают. Они находятся наружу. Нам мешает в большей степени правоохранительного органы это, это прокуратура, которая сегодня без оснований, без разбирательства сразу останавливает строительство. Потому что 23 человека, активистов, что-то написали, они останавливают нашу деятельность. Остановили деятельность, это не означает, что мы выключили двигатель или выключатель или ушли домой. Это людей надо переместить на другие объекты или уволить, потому что эти люди работают именно на этом объекте. То есть закупки материалов надо заморозить. За участок, за работу это мы оплачиваем. Вот нас они остановили на Узвоза да, То есть это сфера, которую мы строим. Там был частный дом. Мы заказчики начали строительство. Мы выкопали уже под сваи сделали, что гору закрепить, и прокуратура остановила работу нашу. Машина как стояла, так и стояла. Машину забрали подрядчики, которые мы заказали этих подрядчиков, которые должны усилить этот склон. Она сейчас стоит, так и стоит. То сегодня ответственность это на кого? Конечно, останется на нас. Прокуратура не будет отвечать за то, что там гора может сползать.